З якими проблемами зараз вони найбільше стикаються? Ми знаємо, що, наприклад, якщо Джемільова або його родину прийдуть перевіряти, то це величезний одразу інформаційний кидок і всі про це дізнаються. А звичайні люди з чим до вас найчастіше звертаються, або, скажімо, чим ви знаєте до організацій, якихось звертаються найчастіше. Во-первых, треба сказати, що що пішов на тисячі і пішов уже давно. Это только то, что прошло через Киев, это то количество людей, которые обратились в татарский дом, это то количество людей, которые приехали сюда в Киев или о которых мы что-либо знаем. В основном это женщины, дети, старики, но едут и целыми семьями. Очень интересно признать то, что крымские татары не хотят быть нахлебниками, даже в том случае, если им люди отдают свои дома, дачи, квартиры, комнаты. Они говорят о том, что если есть квачок земли, мы бы хотели работать и кормить себя сами. Мы не хотим быть нахлебниками. Это очень приятно видеть и слышать к тому, что. И шукать работу. За Совершенно всего. верно. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить многие наши сетевые торговые организации в предоставлении мест татарам из Крыма в первую очередь. Очень быстро откликнулись, и сегодня в многих сетях киевских мегамаркета, сельпо, Великое Тишине. Работает большое количество татар, которые приехали из Крыма, потому что очень оперативно были предоставлены в первую очередь должности кассиров-контролеров, продавцов, консультантов, товароведов, бухгалтеров, водителей, экспедиторов. Очень много водителей, которые работали там на маршрутных такси, на маршрутных автобусах, сегодня удалось устроить в систему продовольственных магазинов. Соответственно, если и люди находят себе работу, они уже не пользуются промежуточным жильем, которое uh -huh. мы снимали пансионат в Ворзеле. Киев Пастранс предоставлял свой пансионат, кроме этого предоставляли люди квартиры, общежития. Ну, вы не представляете, какой колоссальный подъем был среди жителей Киева и других областей. Татары поехали жить в Чернигов. А сколько людей выехало всего? Какая у вас статистика? Статистика не ведется, и сегодня нет точных данных об этом, и мы не можем сказать ни о количестве людей выехавших, ни о тех людях, которые устроились на работу или устроили свою жизнь в, на новом месте, потому что с самого начала мы обращались к кабинету министров, просили принять специальное постановление в отношении крымчан, которые выезжают с полуострова. Это не только татар касается. А возвраталась до Яценюка напрямую? Вы знаете, напрямую не получалось. В основном получалось через УТ-1, через 112 канал, через МАС-Медиа. К сожалению, никакой реакции не последовало. Мы предлагали перенести с проспекта Космонавта Комарова центр по обслуживанию беженцев на вокзалы потому что в принципе в киеве два центра куда прибывают все беженцы это автовокзал и железнодорожный вокзал и там прямо оперативно реагировать на то что ребенка надо отправить в больницу студента надо перевести из крымского вуза в киевский или другой вуз украины людей которые приехали сюда трудоспособных нужно трудоустроить а семьи их надо расселить то есть такие вопросы во первых у беженцев нет статуса сегодня mm -hmm. да? раз и второй раз нет статуса и нет легитимного решения, то есть законодательного решения на уровне кабмина, как с ними поступать, почему в первую очередь им предоставлять жилье, работу, медицинское обслуживание, соответственно вот такой вот хаос. Поэтому мы, собственно говоря, не знаем, какое количество сегодня приехало, потому что учета явного учета, правильного учета согласно каким-то актам никто не ведет.